Чего ты думал? Себя-то не обманывай! Автомеханик хую, блядь! Вам, блядь, только учиться в ПТУ у меня пойдете. Оба, блядь, пришел! Молодец, Вадим! Довер, блядь, отца! Фу, блядь! Вы что, совсем охренели? Мама, мы тут играем. Находишь шарик, пьешь сок. Не находишь, пьешь водку. Папа, здесь Сережа уже 19 раз подряд не угадывает. Тут. Да ну нахуй! Ебать ты шулер! Наливай водку. Ты банку разбил? Не понимаю, о чем ты. И прикидывайся дурачком банка, которая на улице на столе стояла. Которая на улице на столе, точно не я. А кто тогда? Может быть, папа? Я тебе сейчас пизды дам. Ой, то есть вечер. Я не понял, что ты делаешь? Деньги хочу посчитать. Нахуя их считать? Но это же семейный бюджет, я должен знать. А ну, сука, иди сюда.